чему может привести отсутствие инженерного проекта вентиляции и кондиционирования? Рассказываем на примере одного из наших объектов. На нашем объекте внешний блок кондиционирования располагается вот за этой дверью. А теперь пойдемте и посмотрим, где располагается внутренний блок кондиционирования. И вуаля, внутренний блок системы кондиционирования расположен у нас здесь, на расстоянии более 30 метров от внешнего блока. Если эта история заранее не озадачится, то вот сюда можно купить обычные блоки кондиционирования. Они, естественно, у нас здесь работать не будут. Поэтому сюда подходят только блоки мультисплит-системы. Да, они дороже стоят, но зато они с системой от застройщика кондиционирования будут работать нормально. Чтобы не ошибиться с выбором кондиционеров, обращайтесь к нам по ссылке в шапке профиля.